Добрый вечер матчу Команда, Команда, Блазка, всем. После матча конференции Всем добрый вечер. Ну, сложно что-то говорить после такого обидного поражения. В перерыве проигрывали, по-моему, 10, 10 очков, смогли вернуться, при том, что у нас сел до конца игры Руслан Тверченко, один из лидеров. Смогли вернуться. Кажется проявили, может, характер. Жалко, что до конца не смогли все это довести, до победы. В принципе, все. Всем добрый вечер с прошедшими праздниками, с Новым Годом, с Рождеством. Что говорить, когда... Никого винить не буду, но в конце договаривались немножко по-другому закончить все это нападение. Но уже как сложилось, так сложилось. Без отвершинков, вы видели сами, нормально сражались, боролись, но не до конца, видно, нас хватило. Поэтому как-то так. А просто на вот так, можно сказать? Ну, как что было развиваться? Ну, должна была развиваться по-другому, собственно говоря. Я не хочу говорить, потому что я не хочу никого вроде как обвинять или говорить, что кто-то виноват, кто-то нет. Поэтому я скажу, что, может, там, договаривались по-другому, но как случилось, так случилось уже. Поэтому Пусть вот так. А, ротация у вас такая большая. Есть ли усталость у игроков нет, у нас было достаточно выходных, и у нас было два обидных поражения перед Новым годом. Вот там уже чувствовалась усталость. Сейчас ее Особо они не, нету. Мы хорошо отдохнули, нормально втянулись и ехали вроде с хорошим настроением. Но без затверченка, которая забивает в среднем 21-6 очков, это сложновато. Спасибо. Все, пожалуйста. Всего хорошего.